Ранняя украинская юнита, и сегодня буду показывать а, такую кучу. И первое у нас будет. Сейчас распаковываем. Так, тут у нас есть две девочки. А, одна пропала. А, вот она. А тут песик, а тут телек, а тут кресло. Ну, совсем не важно. Видали у нас будет? Парикмахерская, еще раз, открываем, я парикмахерскую, но сейчас просто не упадіть. Дивіться. вообще красота, а тут у нас наличка, и можно, а тут можно залишити свою карточку, вот такие тут есть ножницы, душик, расчесочка. Ось такая работает на тут еще одна гирлянда, чтобы не волосы сушить вас. Ну и ось такие. И сидушечка, конечно, чтобы ждать. И далее у нас... И открываем. Крыло я кафе. И смотрите, тут как раз есть картошка фри, сырочек и пицца. Ось пицца и сыр. Картошку фри я еще надоробила. Просто такая, видите, из значка Макдональдса. Ось, и стульчики, конечно, как же без стульчиков. Далее у нас... Открываем! Так, сейчас что для мажа и самолет а тут у нас фруктики разные лежат. Давите. Вот, вот такие. у нас. И кассирша. Я же без кассирша. И вот наличкой. И, конечно же, телега. Як же магазин без телеги? И теперь у нас... Так, давайте возьмем а песика. Все. Так, а, нет, еще надо открыть. Ведь... У нас тут доктор. И, конечно же, кассирша. Ой. Ложим песика. Так, да там укольчик. Ему надо сделать прививочку. А, нет, точно, не дать таблеточку. Так, ну и вот такая у нас ветеринария. Открываем душ Еще у нас всяк-всяк, да. душ и всякий прибамбас. Ну, например, шампунчик и рушнички. Так, так отпало, ну ладно. Проклеим рушнички и далее у нас чайно, як же без бара, бар и у нас тут, конечно, столик с коктейльчиком и кассир. Дорогие, я вам еще в домах показала, что тут есть тумбочка и тут есть, а есть -а -а денежки и карточка. Ну і що ж, це мій огляд на такі поробки. Якщо ви хочете, щоб я про них записувала, то ставте лайки, підписуйтесь на червону кнопочку. Ну і всім па-па!